Нарешті я досягнув перемир'я та припинення вогню. Це стало можливим завдяки моїм неперевершеним дипломатичним талантам, яких немає в жодного іншого лідера. <кій> <кій> Яке ще перемир'я? Росія його порушила швидше, ніж ти договорив. Дурниці, Путін мене поважає і не порушив би нашу угоду. М Мабуть. Містер Путін. Ви ж дотримуєтесь перемир'я. Ох, Дональд, ну конечно, полное прекращение огня. Ты же знаешь, что никто не хочет мира так сильно, как Россия. И я сделаю все, чтобы уберечь бесценные человеческие жизни и остановить этот кровавый конфликт как можно скорее. Хм. Справди. Ну естественно, ведь если бы ты признал, что я нарушаю перемирие... Это бы означало, что ты совсем не миротворец и не тот гений, который способен быстро закончить этот конфликт. Как сам обещал. А ведь такого просто не может быть. Верно? О, так, так, пиду краще вымагать в Украине компенсацию. Адже кто-то платы платить за мои гениальные идеи. Ну и лошара.